нас вот такая стиральная машинка Samsung. И сейчас попробуем почистить фильтра. Вот у нее здесь внизу такая крышка снимается. И здесь вот есть пробка такая. Берем тряпочку, откручиваем пробку. Ого, сколько здесь гадости. И бумага какая-то. Фу. Это все. Сейчас вычищаем. Вот, смотрите, что здесь есть. Здесь 10 гривен. Десяточка залетела с кармана. Так, сейчас я почищу все, покажу, как она на самом деле должна выглядеть.